Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу поделиться с вами одним старым рецептом. Рецепт этот из моего детства. Рецепт от сильного кашля. Этот рецепт поможет и детям, и взрослым быстро избавиться от сильного сухого кашля и смягчить ваше горло. Для этого нам понадобится стакан молока. Молоко нужно подогреть, чтобы оно было теплое. Сливочное масло. Берем 1 столовую ложку сливочного масла и растворяем это масло в теплом молоке. Масло у нас растворилось. Затем берем столовую ложку меда и также растворяем наш мед в теплом молоке. Затем нам понадобится яйцо. Яйцо нужно разделить на белок и желток. Нам нужен желток. Я уже отделил его. Добавляем в наше молоко желток и также его растворяем. Затем нам понадобится пищевая сода. Соды нам нужно чуть-чуть. Вот так вот. На кончике чайной ложки. Добавляем соду. Также перемешиваем все. И последний ингредиент, у меня его сейчас нет. Нужно добавить еще 2 капли йода. Вот полностью все ингредиенты в теплом молоке растворились. И такой напиток нужно пить 3 раза в день. Уже после первого приема этого напитка кашель станет мягче, горло смягчится, не будет так сильно болеть. Повторяю, напиток нужно пить такой 3 раза в день. Очень вкусный, сладкий напиток. Очень понравится маленьким детям. За место лекарств. Очень эффективный, полезный напиток. Всем вам здоровья. Всем пока. Советуйте своим друзьям, знакомым.